Иван Суриков. Вот моя деревня, вот мой дом родной. Вот качусь я в санках по горе крутой. Вот свернули санки, я на бок хлоп, кубарем качуся под гору сугроб. Друзья мальчишки, стоя надо мной, весело хохочут над моей бедой. Все лицо и руки залепил мне снег, мне в сугробе горе, а ребятам смех. Но меж тем уж села, солнышко давно, поднялась я вьюга, на небе темно. Весь ты перезябнешь, руки не согнешь, и домой тихонько нехотя бредешь. Ветхую шубенку скинешь с плеч долой, заберешься на печь к бабушке седой. И сидишь ни слова, тихо все кругом, только слышишь воет вьюга за окном. В уголке согнувшись, лапти дед плетет, матушка за прялкой молча ли он бредет. Избу освещает огонек светца, зимний вечер длится, длится без конца. И начну у бабки сказки я просить, и начнет мне бабка сказки говорить, как Иван-царевич птицу жар поймал, как ему невесту серый волк достал. Слушаю я сказки, сердце так и мрет, а в трубе сердито ветер злой поет. Я прижмусь к старушке, тихо речь журчит, и глаза мне крепко сладкий сон смежит. А во сне мне снятся чудные края, и Иван-царевич — это будто я. Вот передо мною чудный сад цветет, в том саду большое дерево растет. Золотая клетка на суку висит, в этой клетке птица, словно жар горит. Прыгает в своей клетке, весело поет, ярким чудным светом сад весь обдает. Вот я к ней подкрался, и за клетку хватит, и хотел из сада с птицей убежать. Но не тут-то было. Поднялся шум, звон, набежала стража, сад со всех сторон. Руки мне скрутили и ведут меня. И дрожа от страха, просыпаюсь я. Уж в избу в окошко солнышко глядит. Пред иконой бабка молится стоит. Весело текли вы детские года. Вас не омрачали горе и беда.